Ну вчера Катерина Тадель. В О Ютубе, о там он в Ютубе. Пиде, Надя, ты пиде за бані. Вчера весь мир просил. Мало баню. кто сейчас такой доброзличный, как сам А Сколько доброты в него. Он да. щедра душа. Так, ты правильно? дурна сам Все все пишет, какой-то дурачок. А Таня Зазуля, ты дурна сам А ты умна. Вы как за лодного края живете с треском и хрюком. Мы как с 18 века. Мы как викинги, блядь мама и потомки, вот, знаете, когда были вот эти харчевни, вот эти столы, где кости жрали, копыта конские варили, сало такое, мясо, много такого херни всякой. Никто, Василина даже косточки, я косточки у, у кулечек выкинула в ведро, только не вы, вот так, бегом Зина сказала, я бегом схватилась да, и побежала. Да. Я повинушу, еще мушу, я повинушу. Ну а где твой мешочек? Куда ты? Я... Да, в ведре положила, не надо их смоктать, ничего там. Я, я их не смоктала, я подделывала вилочкой мяско и все. Слава Богу, что Костя не облизывала. Не, не облизывала, не. Ну, может, что она, может, немножко подлизала. Да, так. видео бывает у Самвела еще то позорище. Ну, хотя не знаю, какое у меня позорище. Но некоторые люди уже не знают, до чего докопаться. Вот правильно. Правильно, Что тут такого? Это да. умно, это умно написала. Ну, хотя, какое у меня прям позорище, бывает видео. Ну, как ну что, котлеты то в окно из манки кидали? кидали. Ну, жопа показана в видео, то це ж... Ну, это же и что? Это ж уже... Правильно и показали им жопу, на больше они не заслужили. А что им? Душу показывать, чтобы они плевали? Жопу! Еще и дристануть оттуда. Вот то и надо показывать. Цего не делай, я тебя прошу. Уже бекай, если ну хоть этого не роби. Mm -hmm. Уже бекай. Забрехула она как слуны сварилась. Сайгака приручил. Да лесу покорми в лесу два раза или белку. Они будут сами к вам подходить. Сколько видео в интернете. Вот уже не знает, как подлезать. А тем более Конечно. кот с хозяйкой жил. А Самелу не говорю, надоело я... вы слышите, это не до... недогарскую или без Нет, он не жил с хозяйкой. Кот этот лесной. Он просто, она его подкармливала, и он там у нее тусовался. Она умерла полтора года назад. Вот как я его встретил, прошло полтора года с ее смерти. Там никто не жил, а он все сидел там у колодца. Вот это он там базировался, этот кот. И, чу, и це, ну, ну ладно, ну ты считаешь так? ну. А, ну, а жил он здесь или не жил? Нет, вот треба просто сырнуть, сказать. Да, приручил, самвел. да, приручил. Потому что Винкит был агрессивный. Ну, там он не был агрессивный, он шел, он звал, отзывался. Да, Ко мне он нет, шел, я он его не знала агрессивно. Только шел. что он поцарапал, ну, понятное все, дело. Все, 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 все. Но сейчас до последнего, вот я с ним сплю, допустим, вот он залазит, орет, орет, я одеяло поднимаю, затягиваю его, он идет уже под одеяло, чтобы так вот по бок, под бок лечь ко мне, ложится, ложится, я его накрываю, спит, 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 спит. но все равно, если ты его гладишь, мя, мя, и так лежит, что-то снится, начинает зашипит. потом вижу, глаза открыл. И Собяк. как пулей. Ну, це, ну, как ты спеваешь, как он тебя бьет, ну, это вообще Василий. А вот так бьет его, вот так бьет его прямо лапой. А иногда так возьмет, вот так раз, вот так возьмет, укусит за руку а -а -а -а. И, держит. Укусит, и держит. Вот укусит и держит. Не любит, как, Не люблю, как я спеваю, и все, бьет прям. Прямо прямо <пишут> значит, так Значит, Надя его наказывали. Криком, усим. Я петь. могу тихо петь абсолютно. И вот тихо там, да-да-да-да. <пишут> Rate. Так да это просто Василий, это видно, камера, вот такая, такая крябится так ее за руку. И за спину куса. Как он еще цепляется за ту спину. Укусает и так лапой бьет, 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 когтями, то так больно. У него вся рука вот избита, вот тут если взять, у него все в точках. Вот там, да, это когти его. Не, мене не, меня масичок не, меня масик такой любеобильный дуже. Ну, спать только мной, голова на руку положил голову, вот так до меня и сопе, я накрыть, и Вот бесстыжая, в этом году на игре не днюху праздновала, в, этом, в том году на игре не днюху праздновала, а в этом чего... на планетной. А на У нее что, ни рода, ни племени. А на вот я до вас приеду. За всю жизнь с родственниками не намалдила отношения, да, с соседями, да, знаете... с бывшими коллегами. Почему она мотыляется по чужим людям, готова Чтобы ездить, а убираться. Что Я з колегами приїду і з друзями, з кумами, я приїду, і ми і Оля приїде, ми всі отмітимо. Почому нам отеляється по чужим людям, готова їздити убиратися, готові, да. торби таскати сідують. Що да. не так з вами, Надя? Щоб ви щоб ви писали, щоб це бачить, а там би ж ти сиділа, бо чмакала б нічого не написала, а так ти написала, спасіба, завтра ще напишеш. Завтра ще напишеш. И лезут, куда не нужно. Боже, лезут. Видео, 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 как картина «Тайная вечеря». «Тайная вечеря». Иуда Иисус, блядь. Коммент огонь. Самая, зачем ты включил фильтры? Видели и знаем, что Надя сильно поправилась, стала бочкой и дряблая с морщинами лицо не спрашивает. Ребятки, котюньки, в Ютубе нельзя включить фильтры, котик, нельзя. Я в ТикТоке все выключаю всегда. Боже, что ты включи, я Ой, боже. Я фильтры как включу? Я же на видео просто снимаю. А видео монтирую, нема фильтров, знаете. Я бы готовила и прибирала, только остаться в Днепре. И ему понятно, зачем ездит. Проговорилась аферистка. А что я проговорила? Ты сказала, я до тебя буду езжать, приезжать, приезжать, а, прибирать, убирать. прибирать, прибирать. Я вам сказала, чтобы вы что-то написали, а так бы Ой, у меня курица еще в машине, Надя. Она не затухла? Да, она мерзла Блять, ужас, Фу, забыл забрать. А ты сейчас куда едешь? Сейчас в театр. Что, занести сюда ее? Да, да. Я, Давай я сюда принесу да, ее. Да, я положил. Сейчас в театр, с театра приеду, привезу, хорошо? Да, да, занесу. не возвращаться Десять раз, так, поеду туда на примерку. Фанатя. Да на примерку костюма поеду в театр, а ага. с театра уже мотнусь сюда и завезу курицу сюда, правильно? Давай я спущусь заберу курицу. Прошли. Пошли. Пошли. Ну будешь, Будь, уже... поедешь туда, будешь, а там еще... Нет, до дома забрал. Да нет, забыл же. Василия, да, ну я скажу, что забыл. Чем ты слухаешь? Чем ты слухаешь, ма? Для чего тебе ухо? Я же сказал, что забыл. В машине все. А, все глухачить. Уже уши ставили и все равно не слышишь, да? Мам! Пока. Я кажу мама, она кажу пока. Сейчас. Ничего не это самое. Я забыл, да, курицу вспомнить. <свес> Ой, боже. Я люблю тебя, не бейся, Иисус. Картина хорошая, да? Холст масло. Ну, как нормальный человек, ну. А как ты должна ходить? Так и должна ходить. Немножко вперед подавайте, вперед. Ты уже не чувствуешь, что на коленях там что-то есть? На типа этом вот тут, вот тут, вот тут мы это, знаешь, как, как я будто, я как дури, И позанимела, да? Да, да, да. Ну и там вот они были. Ну чувствительности нету, да, такое. Но все равно ты ходишь уверенно, да? Да. То есть ты не боишься, что вдруг она сломается? Ты на все хватает. Как колись показывала мама отличника, как она в ванной там не могла вылезти, купалась. Эта баба с России. Да ты шо? Да. Так и ты. Поспиливали деревья, ребята, такие большие были. Ничего не осталось. Узнаете, ну там не видно, ты знаешь, говорят круги, но честно говоря, вот люди смотрели, есть, я смотрю. Ну по вот этим кругам. Ну да. Ну, ты так. же видишь, они не круги, они как вот волны. У -у. Вот, вот так, вот так. Не ну чего? Ну дивись, а так вот як родилось бачишь, вот так бачишь. Бачиш? Деж... Ну да. Де? Ну, вот, давить. Вот еще след отпилки. Это след отпилки. Круги у -у. вот идут. Видишь? Вот, а бачу, бачу. Видишь, вот кругом. Да, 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 да. Вот этот вот. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Вот это только десять лет. Сикировки, всему дереву. Это лет сорок, пятьдесят. Если не больше. Дома построили. Вот тут было... Здрасте. Это считали, считали, сколько лет дереву? А, а сколько лет деревьям вот этим? Вот этим деревьям сколько лет? Деревьям, деревьям вот этим сколько лет? Лет по 40, по 50, наверное, да? Это еще с 56-го года. Да, как ты сказал, да. Получается 46 и 24... 68 где-то лет. Ой-ой-ой, да. представляешь какие деревья? Да, Здоровен. -то снимал, да, -то... да, да. Там да. тоже -то дерево. Все хорошего дня вам. Тебе тоже. Спасибо, спасибо. А, это У меня, а, спасибо. Ну ты трусарди. А? Трусарди, это мужик думал, что я там фурдом пользуюсь, не пользуюсь. Масинку вчора поміть. Забирай. Кури гуси. І яйця возьміть. Возьми яйця. Яйця хай будуть. Бери, бери, бо затухне. І це гриби забивати. Ні, вот захід додому, я тобі винесу машину. Да, так, так, да, на... потім опять буде всю ночь лежати. Готові її оце кудись? Це не їде, що виплати. Ну. Ми... Що видіть? А тут уже прошла столовка советская, готовятся кулинарные изыски Надя, на день рождения Привет. Недогарской львицы Нади Похутни. Так что салат тебе из морепродуктов готовить ну, завтра? Ну, если тебе время, я куплю. а не будет, то я же на это занята. Ну, приготовлю. Очень классный салат, морской называется. Да? Кальмары. Ах. Да, знаю, может, в метро поехать? Ой, Саня, угу. не заморачивайся. Не ну как не заморачивайся, Я же обещал. А что ты делаешь? Так а где ты взяла? Ты их уже приготовила вот сейчас? А это что? Тоже ты готовила такое? Да, ну я их... А внутри что, сыр? Сыр с рыбами, а тут сам сыр. И что это? Будешь тушить Буду Тушу, да, тушу. Буду тушить. Сметаной или сваркой? Да, да, сваркой добавлю. То есть, гости, смотрите, как оно готовится, вот так, красиво, знаешь, это как вот это, в столовых, там, знаешь, на заднем фоне, там, это, знаешь, за, за лаштунками сидит повариха, другая кура в окно, третьи ноги пыля... ногти пыляют, подолох вызвали, маме подолоха, очень хорошая женщина. Это а маме пыляют ноги, она просылась ничего, ну, очень удобно. прям на дом приезжает, никуда Бежит, тягаться не надо. А ну покажи. Ой, епта, а под ногтями что? Не смеши, смеши. не ма ты Она шо? А ну покажи ногти, вытяни. Нет, другой стороной ровно ну, вытяни, да. ровно. Не смеши, ради бога. Класс, класс, класс ты этими ногтями. Блин, так класс, класс, uh -huh. класс. класс, класс. <laughs> Перламутром. <laughs> Перламутром по битвочкам, и вот так, руками. Санка, боже, как тебе нравится с меня кое-какой издеваться. Просто... Їште, ось, ти просто... тебе ось ці дорогі. Не бразуйте нічого, руки чисті, ногти чисті. Все, все чисте. Я ж тобі не кажу, що, що тобі казали, що чисте там. Я ж тобі такої вульгарщини не кажу. Я тобі разі вульгарщину кажу. Так, 10 раз перейняли руками. А що ти так робила? Я не пам'ятаю, що так зав'язувала, що так довго. Там зав'язується так раз, два я, і все. Я позав'язувала так що. Так, все. Все. Тепер сейчас буду перекладати. Нитка, це... Я бачу! Я бачу. А це що? А це куряча? Да. Так. Я курячу зверху покладу. Воно ж. Воно ж, воно ж, воно ж. О, воно. Шокі. Угу, Ой, Шокінг. А А это что за палочки? Да, Буду делать салат с кукурузкой. Мне нравится. Такие трошки сделаю. Кукурузка, ананасик, нет? А? Ананасик, нет? А что вы жите ананасик? Некоторые добавляют кукурузку, ананасик, яйца. Крабовые палочки, да? Да, крабовые палочки. Можно ананасик, кукуруза и яйцо. И майонез. Может быть вкусненько. Запросто. Томатный сок домашний, да? Да. Это ты паприку? Да. А, приправа для курицы. Да. Чуть-чуть это -чуть, а так Оп, вот, да. я думал, кто эти люди, которые покупают эти приправы? Вот они. На пол упала. Я бы на пол упала, подняла. ты блядь, Тут тут контент. Что, что давай переснимем, давай. Все да. скажут по назад. сценарию, да. Давай назад. Сюда. Да, хорошо, так приехала на дом, почухай да? пятки. Сколько да. Сколько это стоит? Полторы тысячи. Это что она приехала? Угу. Я дал тысячу восемьсот. Я ж тебя знаю. Я ж тебя знаю, где ты mm. Так. Так, хай, пожалуйста. Да ребятки хочу показать пасху, это любина мама люба которая монтирует эту баскалку. она выслала такую пасху, но я хотел так ее целую снять но дома дома ее съели в общем разрезали до меня смотрите какая красота какие украшения какие цветы смотрите шишки она плетеная смотрите сверху очень красивая паска очень красиво блестит Смотрите, какие листочки и такие розы красивые. Ну, дома, понимаете, поила. М -м -м. Ой, Люба, спасибо твоей маме. Вкусненькая с изюмом. Обалденно. Что Чокнуть. Любенька очень вкусная. Спасибо маме передай. Просто шикарно. М -м -м. Видите, вот Люба себя на Франковской области, смотрите, как у них красиво делают. Нет вот этого белого. М -м -м. А может оно было там, знаете, как белок. Наверное, было немножко белое. А может и не было. Но ну, очень вкусно, я не знаю, было-не было. Но обалденно. Она в коробочке не стояла, она вышла. В такой коробочке. Спасибо, Люба, большое. И маме спасибо. Очень классно.